Опять ноябрь раздел деревья, опять окрест округа спит. И как 100 лет назад деревня печными трубами дымит. Дым вертикальными столбами вознесся к серым небесам, душа стремится за дымами. И скоро улечу я сам. Нигде не видно ярких пятен, поблекло озеро стекло, а воздух чист, невероятен, как на душе моей светло. Над озером зависла дымка, кочует ворон по стерне, а мы с тобой идем в обнимку по нашей старой стороне. Твое плечо, твоя поддержка, моя уверенность в тебе. И вот опять смотрю я дерзко и снова радуюсь судьбе. Стоят, обнявшись, две коняги, на холке морды положив. И я, забыв про передряги, вдруг понял, чем живу и жив. Мы, как они, храня друг друга, тепло и силу отдаем. И потому не сходим с круга, а, взявшись за руки, идем. Морозец свеж, и жить охота. Шагаем мы по ноябрю. Калитка наша, дом, ворота. Как я тебя благодарю.